Всем привет! Вся Венгрия стоит на термальных водах. И вы, наверное, слышали о таких купальнях, как Сечени, Мешкольц, Геллер. А слышали ли вы о таком, как Вэлленс Комплекс в Эгере? Если нет, сейчас все вам покажу. Тут себе занятия каждый найдет по душе. Необычные массажи, кучу бассейнов, приятные нежные ванны. Прикольно то, что здесь много разных массажеров для тела. И вот как раз массажер для ног. А после разных массажей можно понежиться в теплой водичке на свежем воздухе. Заодно оздоровитесь телом и душой. На улице еле плюс, пригревает солнышко, а ты сидишь в 38 градусной воде. Если накупались, можно подняться наверх и узнать, почему же wellness комплекс называют венгерский по Если подытожить, я отдохнул. Мне понравилось, что было мало людей по сравнению с другими купальнями в Будапеште. А уединенность расслабляет. Так что приглашаю вас в Wellness комплекс.